Доброе утро, я Ирина Лисовская, салон Каменов, и сегодня я хочу снять для вас короткий видеообзор на печь бельгийской компании Dovre. Это модель Sense 303, и сейчас расскажу вам про нее более подробно. Печь выполнена из чугуна, стоит на 4 ножках, тоже из чугуна, и сейчас я вам покажу, как она выглядит сверху. Имеет 2 боковых стекла, за счет чего есть большой обзор огня. Интересная ручка, ее не видно в принципе так сильно в дизайне. Она находится сбоку, вы на нее нажимаете, происходит отщелкивание двери. Видно, так сделан регулятор, то есть вы нажимаете, есть пружина. Внутри установлен зольник из нержавейки. Достаточно глубокая камера внутри. Это очень удобно, то есть у вас не будут выпадать дрова на стекло, плюс много пепла может туда вместиться. Внутри камера выложена дополнительно вермикулитом, такими панелями. Патрубок подключения к дымоходу. Есть 2 крепежа таких, и за счет чего можно сделать заднее подключение к дымоходу. Ну, стандартно стоит верхнее подключение к дымоходу. Спереди есть такой регулятор, выдвигается на себя, тоже изготовлен из чугуна. В принципе, видно минимально, там максимально подача воздуха. Сзади есть патрубок для подачи воздуха извне. Воздух, поступающий в печь, распределяется на несколько каналов. Первый поступает через зольник, таким образом облегчает процесс розжига. Дальше по задней стенке попадает через 2 отверстия снизу и сверху на систему чистого горения, систему CB, таким образом повышая эффективность печи. И дальше он попадает нагретый воздух на омывку стекла. И таким образом стекло при нормальной подаче воздуха остается чистым.